Всем привет! Сегодня у нас побег пацана 2. Ну ладно, начинаем игру на практике. А мне обязательно ехать к бабушке с дедушкой в деревню? Ну конечно же обязательно. Нам с мамой нужно съездить отдохнуть на море. Одним. Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынывать или пытаться улизнуть к своим друзьям. Эй, ты чё там засиделся? У тебя же зиплайн на чердак ведет. Зиплайн? Ладно, идея интересная, но как его починить? Слушай, у меня тут есть полезная штука, отмычка. Только она не бесплатная. Охерел? Отмычка? А ты точно не врешь, что она работает? За 3 конфеты дам отмычку. Отличная сделка, правда? 3 конфеты? Ты издеваешься? Ладно, договорились. Договор. Все. А я уже знаю, где они находятся. Но перед этим введем пароль. Для меня это займет много времени, а для вас 1 сека. Я еле открыл его. Так, гадаем, через что я буду сбегать. Через лодку или через зиплайн? 1, 2, 3, 4, 5. Через это я буду сбегать. Блин, ну я не знаю, если честно. Этя. Блин, как же хочется через лодку и через зиплайн. Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует. Ладно, сбегу через лодку. Сходить в туалет. Через зиплайн сбегу потом. А, тут же шланг есть. Тык. О, братик! Вижу, ты опять хочешь сбежать? Можешь попробовать сбежать на лодке. Можешь попробовать сбежать на лодке. Хорошо. Лодка? Это, конечно, идея. Но как я ее не сдвину? Ну, там же мотор есть. Просто перекрути ее и плыви куда хочешь. Ты серьезно? Думаешь, что дед не заметит, как я ее угоняю? Дед так увлечен игрой в шахматы, поэтому точно не заметишь. Поправлю не скоро. Да, звучит заманчиво, только мотор еще подключить надо. А что? Лучше, чем красить этот дурацкий запор. Ничего он не дурацкий. Ладно, если ничего не попробую. Не забудь на всякий случай взять на всякий случай. Ну уж спасибо за совет, капитан. Слушай, я все никак не могу обыграть деда в шахматы. Можешь принести мой телефон, чтобы я подглядел схемы в интернете? А взамен дам тебе инструкцию по установке мотора. Понятно. Мат. Или, подожди, не мат? Телефон? Ладно, Ты продолжим. шутишь? Так рисковать из-за какой-то бумажки? Какой рисковать? Я же на практике играю. Ладно. Так, весельце. Телефон братца. Можешь принести мой телефон, чтобы я подглядел схемы в Уверен, что интернете? это был лучший ход. Мне кажется, ты сам себя в угол Вы загнал. даже в шахматы не играете. Ох, надо бы сходить в туалет. А вам это ничего не напоминает? Тынь-тынь.
Так, еще 3 конфеты нужно. Вспомнил. Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут. Серьезно, попугай меня даже тут видит. Заеб... Ай, ладно, другого выбора нету. Что? Это крокант? Кто ел такие конфеты, ставьте лайк. Блин, придется что-то выкидывать. Дайте... Так вот, как выглядит весла, если их выбросить. Да, именно весла, а не весла. Сейчас прикол будет. Хоть ты. Ну все, в принципе, иди куда хочешь. Спасибо. Все, иди куда хочешь, плыви куда хочешь. Все, тебе никто не указ. Серьезно? Я не падаю? Отлично. Все, я ухожу. Ухожу. Я провалюсь здесь. Ну реально, как я здесь хожу? Самое главное не провалиться. Шах и мат. Или бог. Надо бы сходить в туалет. Ты чё? Не... Все, выбираемся отсюда. Но есть главный вопрос. Вот как выбраться обратно? Тынь, тынь. Все, все. Ну, отмычка пусть будет у меня. Так, пульт сигнализации машины еще нужен. Я уже близок к побегу. Сейчас осталось только... А как его открыть? Ну чё не открываешься? Чё он не открывается? Откройся ты, китайская... Ничего не открывается. Да может так сбежим? Ну 1% от топлива тебя устраивает? Ходя. Я бегу. Едь, Китай. Точно! Забыл! Давай, открывайся. Или подожди. Не мат? Ладно, продолжим. Точно, Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут. точно, блин. Я же забыл веревку перерезать. Надо бы сходить в туалет. Давай, давай, давай. Да не ори ты. Все.
Да не нужна мне эта отмычка. Ну, в принципе, все-то у нас есть. Осталось только некоторые дела сделать, а именно отлить чуть-чуть канистры. А. Перерезать веревку. Сейчас только нужно до нее дойти. Быстрее, главный герой. Свобода! Я сказал свобода! Блин, кажется, мотор нужно заправить. Вперед, к свободе! Машина, бензина. Водку мою угнал. Все, идите нахер! Весь огород перекопать. Сбежал я за 14 минут. Отлично, ты прирожденный великий угонщик лодок. Да прибудет с тобой попутный ветер, если мотор все же не заглохнет. Не заглохнет. Пора красить забор, Теперь внучок. бежим И даже через не думай зиплайн. отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям. Так, какой тут пароль? Я случайно за карту выпал. Теперь не могу найти свой дом. Так где он? Где мой дом? Серьезно, где он? Твою мать! Я здесь навсегда. А нет. Все-таки нашел выход. Надо бы сходить в туалет. Ишь вы, разработчики. Наконец-то я снова открыл эту дверь. Эту грёбаную дверь. Эту сраную дверь. Дверь, в которую я больше никогда не буду входить. Шах и мат. Или, подожди, Ну ладно. не мат? Так, тут ни хрена. Так, вот теперь вот. Ну, теперь вот снова нужна отмычка. Грёбаная отмычка. Так, 3 конфетки. Три проводка еще нужно. Шах и мат. Так, Или, подожди, ни хрена. Ни хрен. А, вот лампочка. Очень полезный предмет. Это если вы будете через зиплайн сбегать. Нихера, я телепортнулся. надо бы сходить в туалет. Пойду-ка полью клумбу, а то все Так, цветы завянут. снова вставляем. А, не снова, а просто вставляем вкручиваем лампочку. Эй, ты что там засиделся? 3 конфеты? Ты На. не издеваешься? Ладно, договорились. Отмычка нам понадобится только в одном деле. Так, дверь сломали. Кажется, крепление заржавело. Надо бы его смазать.
У меня уже есть смазка. И предохраночка. Разрабы, вы как будто считаете меня дебилом. Это же изи! Ох, Все, сейчас нужно сделать одно дело. Сделать Себастьян. Так, главное не сорваться. Едем. Юху! Да, хоть и страшновато. Очень круто. Ладно. Всем пока!